Так, вот у нас процесс проекта модульный камин с системой конвекционного отопления. Топка у нас идет модульная, то есть мы ее свариваем, да, вырезаем по размеру. Здесь не особо видно, конечно, но фотографии есть. Вот, и обкладываем внутри шамотным кирпичом, шамотными блоками. Система конвекции у нас начинается от приточки. То есть здесь стоит, соответственно, вентилятор, который забирает большую часть воздуха с улицы, да, из фундаменте там дырка. И затем у нас уже по гофре уходит в... Вот здесь вот вы можете обратить внимание, короб, внутри короба одноконтурная труба, да, то есть он заходит вот по гофре и, соответственно, нагревается через верх. Гофра у нас выходит как раз таки, ну, здесь идет спереди камина. Вот, то есть здесь еще будут такие решеточки декоративные, да. Здесь будет тоже решетка, вот, чисто от дымосборника она будет нагреваться, да, тепло давать. Здесь, соответственно, у нас вьюшка. Это все у нас затем закроется уже либо плиткой, либо камнем. Здесь уже по желанию заказчика с этой стороны также у нас выходит гофра.